полон други оптимизма. Ой, минуточку, забыл переодеться. Сейчас. Ну вот теперь самое оно. Полон други оптимизма, обращаюсь к вам в стихах. На волне патриотизма стих написан в попыхах. Вам поэт слова рифмует, полон страсти и огня. А все, кто игры критикует, сука, не смотрите на меня. Все, кто постит на фейсбуке пресловутый унитаз, все в аду горите, суки. Вы, гондоны, против нас. Мы бойкот объявим дружно пропаганде и говну. Негатива нам не нужно, вы не любите страну. Только я приехал в Сочи и на лавочке присел, да красотища нету мочи, я, признаться, охуел. Море, солнце, пальмы, травы, всю бы жизнь на них глядеть. Охуенно все, что справа, все, что слева, охуеть. Все, что спереди и сзади, все, что сверху и внизу, это все отчизны ради, зарубите на носу. Что ты, гнида, ручкой машешь, мол, расходов дохуя? Это ж будущее наше, это ж родина твоя. А тебя все время клинит на нехватке поликлиник, на проблемах стариков. Fuck you, сука, fuck you off. Да заради олимпиады старики подохнуть рады. И не надо им лекарства от родного государства. Похер им вода, еда, все на Сочи, все туда. Настоящий патриот ради родины умрет. Ну а блогер-злопыхатель — это родины предатель. Перейдем теперь к событию, церемония открытия. Кто там вякнул, не ахти, яду, сука, проглоти. Да за шедевр Эрнста Кости я сломаю вам все кости. Шоу с номером один, переплюнули Пекин, Лилихаммер, Солт-Лейк-Сити, дружно писю пососите. Да вы же видели все сами, телевизор под ногами и в нем, для вас, для мудаков, в каске снялся Михалков, из ковша без руков пил, это для тебя, дебил. Что ты делаешь лицо, где, блядь, пятое кольцо, да тем кольцом моя душа, мы нагнули США. Мол, Обама, слышь, дружок, скушай сочинский снежок, ну а ты, упырь, туда же, мол, факап, позор и лажа, да где тебе, ублюдок, блядь, юмор путинский понять, не прочухал, не понял, вот чтоб сидел и не вонял. Объясняю ебанутым, это было мега круто. Тут растральные колонны, там веселые гондоны, ножкой тонкую, крутя на веревочке дитя. Пролетел и паровоз, правда, сука, без колес, ну а нахер колеса, коль летаешь в небеса. За отдельный миллиард, зайка, мишка, леопард, море звука, куча света, звезды яркие балета, нам своей грудью крепкой гимн исполнила не трепка, и пусть ни слова непонятно, все равно людям приятно. Все ж для вас, для пессимистов, 10 тысяч одних артистов, широта, разгул, размах, все для вас, уроды нах. Все так модно, актуально, так гетеросексуально. Да глядя, блядь, на все на это, сука, плакала планета и стонал в восторге зал. Вот жаль, что Дима все проспал. Вывод будет очень прост. Сдохни, блогер, сдохни, ёпость. Мы тебе не рады здесь, понял, гад? Ступай, повесься. Нынче в нашем интернете критик не в авторитете. В интернете новый тренд. Охуенный хэппи-энд. Нам теперь одно годится, собираться и гордиться. А тех, кто родину хулить, будем резать, будем бить. Будем их мудохать, блять, и из френдов удалять. Эй, Россия, громче пой, кто не с нами, тот тупой. Ну а тот, кто против нас, тот гондон и пидорас. Туже сжали ягодицы и айда страной гордиться. Воздух грудью набери и ори, ура! Ори, Сочи круто! Сочи, да! В Сочи олимпиада! Фух. Есть и снег, и есть и лед. Круче всех и не ебет. Будем их мудохать, блять, и из френдов удалять. Охуенный хэппи-энд.